Привет, это я, снова я. Приехала к нам Шкода. Не буду показывать номера. Клиент обратился, хочет сделать пороги. Купил машину, побитые пороги. Значит, тычка здесь. Здесь. Это надо все сделать и антигравиксом задуть. База, лак. По вот эту вот часть. Вот дырочка. Сейчас еще покажу. Вот. Видно, где-то катался по БД. И вот. Там вообще все ушедшее побито. Ну, сказал только вот эту часть сделать. Так что будем делать, потом покажу, как это все будет краситься. Все.